Всем здравствуйте! Сегодня я хочу предложить вашему вниманию стихотворение Гумилева Николая Степановича. «В моих садах цветы, в твоих печаль, приди ко мне прекрасную печалью, заворожи, как дымчатый вуалью моих садов мучительную даль, ты лепесток иранских белых роз. Войди сюда, в сады моих томлений, чтоб не было порывистых движений, чтоб музыка была пластичных поз, чтоб пронеслось с уступа на уступ задумчивое имя Беатриче, и чтоб не хор Минат, а хор девичий пел красоту твоих печальных губ».